Всем по большому привету. Вчера у нас был ураган. Пришел в гараж. Странно. Кругом налита вода. Непонятно. Сейчас залазить буду на крышу, смотреть, что случилось. Залез на крышу и увидел вот такую картину. Половина моей крыши унесло порывами ураганного ветра. Вторая половина осталась. Вот как-то так. Оторвало крайний, поваляло крайний лист. Прям загнуло его конкретно. Вон вода. Ну, посмотрел в округе. Вон там, похоже, тоже у соседа подняло крышу, сорвало. Так что не один такой, а рукожопый. Ну и последствий еще будет много от этого урагана. Вот с другой стороны ракурс разобрал. Прям подняло кусок половины крыши. Вон я там уже разобрал, подготовил. Листы, вон они цельные. Поваляло, покрутило. Облицовка получается. Обрешетка оторвало. Вот они прям видно. Вот она вырвата, вот она вырвата. И с лобовой, видать, части затянуло и поотрывало. Вот такие последствия урагана. Пишите, рассказывайте, какие у вас, как проходит у вас лето.